Весна це час змін для усіх. Отже, автомобілістам прийшла пора змінити гуму. Керованість автомобіля, а отже, і його безпека чи не найбільшою мірою залежить від правильного підбору гуми та вчасної її заміни. Якими б розумними не були інтелектуальні системи активної безпеки, реалізувати свій потенціал вони зможуть тільки тоді, коли колеса автомобіля повністю відповідають дорожнім умовам. Вся ситуация в том, что на, при температурах в среднем 7-8 градусов зимняя резина начинает плыть по асфальту, э, и устойчивость автомобиля на дороге намного хуже, чем э, должна быть. Поэтому нужно стараться переходить на летнюю резину, как только среднесуточная температура начинает превышать 7-8 градусов. Все сезонные шины на которых можно ездить и зимой и летом. Я думаю, что существует и то в некоторых регионах все равно нужно менять. Это только на больших грузовиках. Под каждый сезон нужно иметь свой комплект шин. А если есть финансовая возможность, то лучше даже три. Я имею в виду, что шипованная под зиму, шипованную резину и не шипованную. Критерии выбора шин под автомобиль э, зависят как от самого автомобиля от его скоростных данных, так от веса и, конечно, от стиля езды водителя, в частности. Люди, которые любят экстремальный режим вождения, нужно брать резину с повышенным индексом скорости и с повышенным индексом нагрузки. Если автомобиль малого класса и люди ездят спокойно, то, чтобы не тратить лишних денег, достаточно взять по индексу пониже, потому что ценовая политика на самом-то деле отличается. Под летнюю резину можно взять профиль пониже, для того, чтобы машина была более управляемая и пошире. Это повышает устойчивость автомобиля, повышает пятно контакта с дорожным покрытием. Что касательно зимней резины, тут я рекомендую брать профиль повыше, потому что иногда в каше, в снегу, в лужах не видно самой глубины ямы. И профиль повыше очень сильно гасит колебания, которые получает колесо при ударе. Это во первых, во вторых э по ширине, то есть желательно брать немножечко поуже резину, чем летнюю, потому что исключается аквапланирование так называемое. Резина поуже быстрее продавливает и доходит до твердого покрытия, чем у нас второколесие. Буду рекомендовать менять шины на дилерских предприятиях или на хороших шинных центрах на больших, потому что Правильность балансировки, правильность обслуживания колес, правильность хранения, которое предоставляют дилерские предприятия на данный момент. Это такие большие э, основные критерии, которые, еще раз повторюсь, э, помогут дольше служить вашим колесам и меньше тратить денег на замену резины в ближайшем будущем. И, как кажут, ни цвяховам, ни жезлу. Атлант М. эксперт з вибору та обслуговування автомобілів.